чтобы вы понимали да что мы не хотим вам рассказать как вам уйти от ответственности но рассказывать инспекторам что прибор не сертифицированный что он взял его у жены дома поиграться это бесполезно Мы вам однозначно сказать что в ближайшее время в нашем графике есть город симферополь поэтому ну, это ответ на, этот, на тот вопрос, который очень многие задают. Мое мнение такое, что, конечно, эти приборы, они сомнительные. Зачастую они пользуются обычными китайскими видеорегистраторами, которые, ну, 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 никуда вообще, ну никакой не доказательство. Здесь вышел закон о защите персональных данных. То есть вы можете потребовать инспектора удалить, удалить эту информацию, удалить, потому что она не защищена ничем. Там э, носители не защищены. То есть вы можете вызвать 102 и написать на это заявление, что вас зафиксировали прибором, который не защищен информация. Ну, вот так это есть и, это та точка, вот. на которую можно давить. Я догнал, все показал на видео, я догнал газель, я развернул его. Мы приехали туда, э, там уже не было транспортного средства, я просмотрел на видео регистраторе, э, не проезжал, семерка, через пятерка-то она не проезжала никуда, я не знаю куда она. Скорее всего, она развернулась и уехала. Мои догадки, что человек или, или... два варианта, или он был э или в алкоголе был, или он испугался, что это подстава. Несвязная речь, покраснение на лице, расширенные зрачки, трентиние пальцев в рук и э, резкий запах э, с родовой полости алкоголя. То есть, по таким признакам он имеет право продуть на драгер, либо э, направить вас на медицинскую экспертизу. Если водитель не хочет ехать на медицинскую экспертизу, он может это сделать, может потребовать это сделать прямо на месте. У них садиться мали бути прибори, соответствующие. та драгер. Тут дуже багато людей з, з районів, я знаю. Всі знають цю практику, коли з Франківська, з інших районів, приїжджають рабкові цінюхачі. Вони всі обладнані цими такими дивними пристроями, які можна наукру купити. Саме основний там. прилад, законний прилад, на який можуть прибути, це драгер. Запам'ятайте важливий, важливий нюанс. Вам інспектор має дати напечатаний штук, ви ви маєте право оглянути. Він його прикріпляє, робить пробний забір воздуху, коли він показує, що готов, тоді продувається. Ви маєте повне право, двогодинний термін, пройти повторне медосвідчення в медичному закладі. Чим регламентується от весь процес продувки, от, ну, провірити на стан алкогольного та наркотичного сп'інняння. Це інструкція 400 дріб 666. Досить цікава інструкція. Там все, все дуже гарно, популярно, як має проходити. Не може інспектор прийти і сказати, продуйте. Що ви їдете в медичний заклад, має скластися відповідне направлення. Ці направлення також є в цій інструкції 400 дріб 666, в кінці зразок цього направлення. Туди вписується номер протоколу, серія протоколу. Так що протокол складається обов'язково. немаловажный момент при продувке на прибор драгер обязательно должны быть двое свидетелей. Но, как мы все знаем, эти свидетели могут быть, как мы их называем, подставными. Поэтому вы имеете право, если вы сомневаетесь в том, что данный свидетель, он имеет какое-то предпочтение к инспекторам ГАИ, вы можете этого, отказаться от этого свидетеля и попросить, чтобы он привел другого. И как только вы будете уверены, что эти свидетели действительно они не на, чьи, не на чьей стороне, они действительно нейтральны, тогда можно э, делать уже продукцию на <реклама> Инспектор на все наплевал, двух свидетелей не привел. Составил протокол, несмотря на то, что вы были против, и 50 раз были трезвы. У вас есть два часа. Два часа, чтобы быстренько доехать до любой больницы, где вам могут сделать альтернативную проверку состояния алкогольного опьянения, получить результаты и потом идти в суд, и на основании этой вашей электронной проверки это единственный способ оспорить протокол за пьянку. Другого пути нету. Поэтому если у вас нет регистратора, если у вас нет телефона с собой, и вы растерялись, но вы трезвые, у вас всегда есть два часа. Ну помните, два часа. Поэтому если инспектор затягивает время, соглашайтесь на все, да, хорошо, да, составляйте, да, отлучайте, все. Берите такси и быстренько едем в полицию. Это единственный момент. Я дополню из практики, я такой более практик. Значит, ни в коем случае не отказываться. То есть, как чтобы инспектор не сказал, вы ни в коем случае не должны отказаться от прохождения метод свидетельства. Ни в коем случае. То есть отказ, это все. Это, это 100% вы, вы проиграли. Это 100% вы заплатите штраф или громадские работы. В любом Значит, случае, на требования инспектора обязаны и выполнить законные требования предъявить документы, независимо от того, что он вам лепит. То есть вы можете в данном случае, если причина остановки является проведение какой-то операции, максимум, что можете узнать, как эта операция называется кто ее инициировал, от какого числа, допустим, он скажет, там, это наше руководство, там, Иван, Иван, Иванов Иван Иванович нам сказал ее проводить с по такое-то число. Записать все это на листочек, показать ему документы, он все это посмотрит великолепно, а потом уже по постфактум, когда вы приезжаете домой, вы можете подать информационный запрос в ГАИ, была ли такая операция, проводилась ли она, в такие-то числа. И когда вы получите ответ, и если этот ответ, в нем будет написано, что операции такой не было, тогда вы можете уже инспектора привлекать к беспричинной остановке и превышению обязанностей и На дороге что-то ему рассказывают, принесите мне документы, покажите мне о проведении операции, это бесполезно. Звонить на горячую линию. Будет ради интереса, позвоните на горячую линию и спросите, проходит операция, например, батискап или там Чиполина или еще что-нибудь. Все они проходят всегда. Поэтому только документами, только информационным запросом. Официально отправлен в ГАИ, то есть отпишите вопрос. И еще хочу дополнить, есть 57-я статья Конституции, в которой четко написано, что если до населения должным образом не донесены внутренние приказы, отработки, э, в общем, не, не, не донесено должным образом, а, а, именно это хотя бы как минимум в газете «Урядовый курьер» напечатано о том, что проходит в таком-то городе такая-то отработка, то, вы, то там так и написано в Конституции, что человек не, не, не осведомленный, не притягивается к никакой ответственности и не повинен выполнять законных требования Извините.